Привет всем! Это видео будет для любителей Audi A4, Audi A6, у которых мотор 2.7 турбодизель или 3-литровый турбодизель. У меня брата такая машина, это белая на фоне, это Audi A4 2010 года 2.7. Брата сыну машина. А у брата тоже, но у него Audi A6 2008 года 2.7 Quattro. Он как-то меня спрашивает, говорит, машину утром завожу, как будто звук непонятный. Из салона слышно, что-то под капотом шумит. Он сначала думал, ну что там, цепи уже шумят, что надо цепи менять. Я порылся, как люблю делать, когда какая-то проблема, информацию искать. Нашел в интернете, что может быть. И сказал брату, что надо менять. И так и было, все, поменяли, ничего. Там больше не шуршит, не звучит. А цепь можно слышать, когда вы холодную машину утром заводите. Я покажу, что брат у себя менял, и что я брата машине тоже поменял. Вот виновники. Когда под капотом кажется, что стрекозы бегают. Это как я сделал. И форсунки надо вытаскивать, медные шайбочки, там резиновое кольцо обязательно менять. И эти крышки тоже надо обязательно менять. Некоторые, или нет возможности, или как, они снимают эту крышку, смотрят, там резиновая эта прокладочка более-менее нормальная, но это ненадолго. Кому повезет, а так, в принципе, опять будет масло просачиваться, все мокро будет. И покажу, как было перед тем. Вот как выглядело все в массе, все грязное. И еще одно фото, когда вы эти крышечки снимете, их надо разворачивать. И вот тут эти два болтика, с одной стороны, с другой, ребята, их откручивать надо очень аккуратненько, чтобы они туда внутрь уже в мотор не проварились. Так что и эти болты, я не помню точно момент, но я в интернете смотрел, с определенным усилием затягиваются, чтобы у вас не получилось, как у брата моего. Были выходные, я там свою машину ремонтировал, он свою Audi, вот как раз это менял. Медные шайбочки, прокладки резиновые и крышечки тут тоже новые. И хорошая погода, так, и где-то отвлекся, поставил эти крышечки на место, и потом меня спрашивают, а я эти болты вообще затянул? Что, пришлось разбирать с одной стороны, с другой заново все разбирали, смотрели и затягивали динамическим ключом тем моментом, который положено. Вот такое, ребята, краткое видео. Может, кому-то пригодится. Так что, если там слышите странные звуки под капотом, не бегите менять там сразу, что вам цепи меняли, там смотрели что-то. Вот причина может быть в этом. Это все, ребята. Всем пока.